Так, ребята, сейчас посмотрим, как при помощи трения вот и шуруповерта разожгется костер у нас или нет. Так, зажимаем палочку. Это сосновая сухая палочка и сосновая тесинка. Сейчас проверим, как это разжигается. Блять, ребята, насквозь просверлилась, но так и не загорелась нахрен. Сейчас поменяем дощечку, может гниловатая чуть-чуть была. Может это загорится. Блять, ну она реально сверлит, но не загорается. Ну горячая, ну хера не горит. Ставим траву туда. Так, села одна батарейка, сейчас меняем на другую уже. Дым идет, но огня никак не загорается, трава не загорается. Я не знаю, как можно вот этой херней вот так развести огонь, блять, когда шуруповертом второй аккумулятор уже почти разрядился, только дым идет нахер и все. Вот, видите, что получается. Поэтому как это реально можно развести вот этим вот трением костер, я херу знаю, сколько нужно, блять, потратить здоровья и какие это нужно выбирать палочки, сухие деревья, специальные, наверное, какие-то деревья, которые воспламеняются сами по себе. Так что я считаю, это все какой-то подъебон. Ну, может, конечно, если целые сутки будешь вот так вот, только от рук одни мозоли, наверное, останутся, и все. Всем пока.